أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Джальса Саляна, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Эти 3 дня были полны благословений и милости Всевышнего Аллаха. Великое благодеяние Всевышнего Аллаха заключается в том, что Он одарил нас в эти 3 дня бесчисленными милостями, сделав этот ежегодный съезд благословенным во всех отношениях, благодаря чему он благополучно завершился. По милости Всевышнего Аллаха погода была благоприятной, и все программы прошли с большим успехом. Помимо основных мероприятий ежегодного съезда, таких как выступления и другие программы, различные отделения организовали выставки, которые с точки зрения проповедования и информирования оказали большое положительное воздействие на немусульман, а мусульмане Ахмади получили возможность углубить свои знания. Аналогично этому спутниковый канал MTA Muslim Television Ahmadiyya транслировал в перерывах между основными мероприятиями различные информационные программы, которые очень понравились зрителям. Их высоко оценили мусульмане Ахмади, находившиеся в других странах. Эти программы содержали много нового, и МТА также в этот раз связала работу ежегодного съезда с 119 центрами в 56 странах мира. Благодаря этой связи люди могли видеть друг друга. Мы видели их отсюда, а они напрямую наблюдали за нами. Это была не просто телевизионная трансляция, а живое взаимодействие, которое оказало глубокое и положительное воздействие. Это почувствовали не только присутствующие здесь, но и зрители в разных странах, которые смотрели трансляцию работы ежегодного съезда. Они испытывали такие эмоции и чувства, будто находились в шатре ежегодного съезда, несмотря на расстояние в 1000 миль. По милости Всевышнего Аллаха, благодаря этим средствам, они смогли почувствовать себя участниками ежегодного съезда. Это одна из величайших милостей Всевышнего Аллаха, дарованная Ахмадийской мусульманской общине и объединившая мусульман Ахмади всего мира с помощью новых технологий. Такого примера единства уммы нигде больше в мире не увидеть. В этом году многие отметили, что организация работы ежегодного съезда была лучше, чем в предыдущие годы, и это отметили как участники на месте, так и зрители телевизионных программ в разных странах.
इस दफ़ा अमूमी तौर पर इंतज़ामात भी Это была особая атмосфера, и все ощутили необыкновенное присутствие особых благословений Всевышнего Аллаха в процессе работы ежегодного съезда. यहाँ शामिल होने वालों ने भी और टीवी पर मुख्तलिफ ममालिक में Всевышний Аллах наставляет: «Будьте благодарными слугами, и если вы будете благодарны, я одарю вас еще большими милостями». Как изречено в Священном Коране, «Если будете вы благодарить, то непременно я приумножу вам». अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम उसके शुक्रगुजार Таким образом, чтобы стать наследниками еще больших милостей Всевышнего Аллаха, необходимо выразить благодарность. Всевышний Аллах изрекает о себе: «Воистину, Аллах, ценящий благодарность, всезнающий». Когда слово «шукр» — благодарность используется в отношении Всевышнего Аллаха, оно означает признание и ценность. Всевышний Аллах ценит благодарных и в результате этой признательности продолжает одаривать благодарных. अल्लाह ताला ने अपने बारे में फरमाया Всевышний Аллах — владыка. Ему не нужно благодарить слуг, но его ценность заключается в признании благодарности, которую проявляют его слуги. तो वो कदरदानी के मानों में इस्तेमाल होता है Он знает, кто истинно благодарен, и если благодарность искренна, он продолжает одаривать все больше. अल्लाह ताला Это не должны быть просто слова. Благодарность должна быть чувством, которым Всевышний Аллах по своей милости одарил общину, и пусть он продолжает усиливать это чувство. जो बंदे कर रहे हैं Все участники должны помнить, что, выражая благодарность Всевышнему Аллаху, они также должны благодарить служителей, которые трудились. Следует быть благодарными за то, как Всевышний Аллах облегчил их работу, устранил их трудности, улучшил их усилия и дал возможность служить большему числу людей, обеспечив участникам больше удобств и лучшие условия. बहुत पैदा किया वो है अल्लाह ताला इसे बढ़ाता चला जाए В этом году, по милости Всевышнего Аллаха, как я уже упоминал ранее, в последний день ежегодного съезда количество участников составляло более 46 тысяч человек. काम करने वाले कारकुनान का भी शुक्रिया अदा करें इस बात पर शुक्र Однако, согласно более позднему отчету Ладжны, женской организации общины, их первоначальный подсчет был не совсем точным. После уточнения их отчета с учетом мужчин и женщин, общее число участников достигло 50 тысяч, 25 тысяч из них были женского пола. Таким образом, эти 50 тысяч участников должны быть благодарны за то, как Всевышний Аллах посредством служителей облегчил им их пребывание на джальсе. У них не возникало проблем с транспортом, питанием, прослушиванием программ джальсы, все их различные потребности удовлетворялись. उनकी गिनती सही तरह से Жилье также было организовано на должном уровне. Для гостей община организовала жилье, в котором были созданы хорошие условия. मर्दों और औरतों को मिलाकर कुल Все эти достижения не наша заслуга, а милость Всевышнего Аллаха. 25,000 थी Служители должны быть благодарны за то, что Всевышний Аллах даровал им возможность служить и благословил их усилия, а участники должны быть благодарны за то, что Всевышний Аллах обеспечил их всем необходимым. Бесчисленное количество людей из разных слоев общества и с разным уровнем образования трудились днем и ночью добровольно только ради довольства Всевышнего Аллаха. कोई दिक्कत पैदा नहीं हुई В мужской и женской половинах джальсы служили тысячи детей, девушек, юношей, женщин и мужчин. चनाचे जो मेहमान Все они бескорыстно служили, и все они заслуживают благодарности участников. बस ये सारे काम Также большое количество членов молодежной организации общины прибыли из Канады и Австралии. इन पर जहाँ काम करने वाले शुक्रगुजार हैं Они помогали в подготовке джальсы до ее начала, во время мероприятия и после его завершения, принимая участие в уборке. कि अल्लाह ताला ने उनके लिए किस तरह Пусть Всевышний Аллах вознаградит их всех. के बेशुमार लोगों ने जो मुख्तलिफ तबकों
और मुख्तलिफ तालीमी मायरों से ताल्लुक़ रखते थे। सब ने रात दिन एक करके अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर रज़ाकाराना तौर पर अपनी ड्यूटियाँ दी। मुख्तलिफ शोबों में, जैसा कि मैंने कहा, मर्दाना जलसागाह में भी और ज़नाना जलसागाह में भी, कारकुनान में हज़ारों बच्चे बच्चियाँ, लड़कियाँ लड़के, औरतें मर्द शामिल हैं। सब लोगों ने बेनफ्स होकर खिदमत करने की तौफीक पाई और ये सब लोग शामिल होने वालों की शुक्रगुजारी के मुस्तहिक हैं। इसी तरह कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से भी खुदाम बड़ी तादाद में आए हुए थे। इन्होंने जलसा से पहले भी जलसे के काम में मदद की, जलसे के दौरान में भी और बाद में भी। В одном из хадисов повествуется о том, что Всевышний Аллах скажет своим слугам: «Мой такой-то слуга оказал тебе благодеяние, а ты не поблагодарил его». Слуга ответит: «О Аллах, благодеяние оказал ты, и я поблагодарил тебя». Всевышний Аллах скажет: «Нет, я оказал тебе благодеяние через этого слугу, и твои дела были совершены через него, поэтому ты должен поблагодарить и его». Всевышний Аллах так высоко ценит дела своих слуг, совершенных ради Него, что повелевает благодарить их. Он желает, чтобы мы были благодарны Его слугам, создавая атмосферу всеобщей благодарности. Все служители, как я уже сказал, заслуживают благодарности. Их усердие производит впечатление на гостей из числа не-Ахмади, которые удивляются, видя, как даже дети выполняют свои обязанности, раздавая воду, как служители готовят еду, занимаются уборкой и с радостным гостеприимством встречают гостей. Все это оказало глубокое впечатление на гостей, и они оставили много отзывов. Они спрашивали служителей об их профессиях, думая, что те, возможно, простые рабочие. Кто-то ответил: «Я должностное лицо в компании», другой: «Я преподаватель», третий: «Я студент PhD», или «У меня уже есть степень PhD». Вот такие люди с энтузиазмом служат гостям Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, только ради довольства Всевышнего Аллаха. Это требует, чтобы все участники были благодарны служителям, а служители, в свою очередь, благодарили Всевышнего Аллаха за то, что хотя в течение года у них не всегда была возможность так активно проповедовать и распространять послания общины, на джальсе они встречаются с разными людьми из разных стран, включая немусульман и тех, кто впервые знакомится с общиной. Они приезжают сюда, чтобы убедиться в том, действительно ли мусульмане Ахмади поступают согласно своим словам. Эти гости наблюдают, как служители из разных профессий выполняют работу простых рабочих, и это производит на них сильное впечатление. Это молчаливая проповедь, о которой они открыто говорят. Я приведу лишь несколько примеров таких отзывов, поскольку их очень много. Люди присылают мне свои впечатления о том, как Всевышний Аллах воздействует на их сердца. Они вдохновляются не только докладами джальсы, но и служением служителей и поведением детей. Это и называется молчаливым проповедованием и истинным посланием ислама, которое доносится посредством ахмадийской мусульманской общины. Новые члены общины и те, кто впервые посещают джальсу, также получают поддержку и этим поднимают свой дух. Они видят, с каким уважением и гостеприимством их принимают. Это очень важно, и все мы должны быть благодарны Всевышнему Аллаху за это. Как я уже сказал, сейчас я представлю вашему вниманию некоторые отзывы гостей.
उनकी मेहमान नवाजी की जा रही है, किस तरह इन लोगों से पेश आ रहे हैं यहाँ के लोग। बस ये बहुत अहम चीज़ है। Помощник комиссара полиции с острова Родригес, господин Манодж Лодж Маличан, который принял участие в работе Джальсы, пишет: «Я принимал участие во многих официальных и общественных мероприятиях как комиссар полиции и командир дивизиона, но то, что я увидел в дни Джальсы, было поистине образцовым. Это был бесценный урок организации и дисциплины. Наличие 10 тысяч волонтеров – удивительное чудо. Каждый служил плечом к плечу с непревзойденной преданностью. Я видел волонтера с перевязанной рукой, несмотря на травму, он с улыбкой обслуживал гостей. Я встретил врачей, IT-специалистов, бизнесменов, обладателей докторских степеней. Все они смиренно и решительно выполняли свои обязанности. Водитель, который возил нас на Джальсу, на мой вопрос о его профессии ответил, что у него докторская степень по биохимии. Это произвело на меня глубокое впечатление. Такую преданность и смирение ради цели общины я никогда в жизни не испытывал. Программы были великолепными, организация безопасности отличной. Все это оказало на меня глубокое и долговременное впечатление. Я возвращаюсь в свою страну, унося с собой множество воспоминаний, с которыми охотно поделюсь с коллегами-полицейскими и своей семьей. हर चीज़ ने मेरे पे एक गहरा और देरपा असर छोड़ा है और मैं अपने वापस मुल्क लौट रहा हूँ। Гость из Бельгии, господин Генстур, представитель организации по правам человека, также присутствовал на Джальсе. Он пишет: «Участие в этом необыкновенном собрании стало для меня истинной радостью. Это не просто запоминающийся опыт, а благодаря вашему радушию и превосходному гостеприимству он стал глубоко впечатляющим для меня. Организация такого крупного мероприятия с участием тысячи людей в течение нескольких дней – это, безусловно, выдающийся успех. В беседах с волонтерами я узнал, как каждый отдел начинает подготовку за месяцы вперед. Обязанности распределяются, а служители проходят четкий инструктаж. Меня впечатлили не только организаторские способности, но и нравственная сторона, лежащая в их основе. Волонтеры не просто объясняли правила, но продвигали ценности служения человечеству, смирения и уважения к каждому гостю. Эти ценности проявлялись в каждой обязанности. Те, кто регулировал парковку, убирал туалеты, подавал еду, регистрировал или проверял сумки в целях безопасности. Каждый выполнял свои обязанности с достоинством и состраданием. Как гость, не принадлежащий к общине, я видел чрезвычайно слаженную систему и не заметил ни одного серьезного конфликта или проблемы. Это показывает, что ваша община глубоко усвоила практическое обучение миру и ненасилию. Я заметил серьезное отношение вашей общины к образованию и интеллектуальному развитию. Во время Джальсы были объявлены награды для выдающихся студентов, что отражает уважение к личному развитию и знаниям. Я неоднократно наблюдал проявление искреннего сочувствия, любовь родителей к детям, забота лидеров групп о своих командах, инициативы волонтеров в помощи, расспросы о нуждах гостей, даже если они были незнакомы, и стремление людей выполнять больше, чем требовали их обязанности. Я был приятно удивлен, увидев, что ваша община стремится к духовному возрождению и интеллектуальному развитию. Меня обрадовало, что, согласно вашему вероубеждению, Всевышний Аллах продолжает говорить с людьми, не оставляя своих атрибутов,
и через ниспослание откровения и праведного руководства продолжают свое дело. से चाहे अजनबी ही क्यों ना हो, पूछना कि आप क्या आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं। और अमूमी तौर पर लोग अपने जिम्मेदारियों से बढ़कर खिदमत करते नजर आए। और फिर ये कहता है कि ये देखकर खुशगवार हैरत में मुब्तला हुआ कि आपकी जमात रूहानी तजदीद और फ़िक्री वसत के साथ वाबस्ता है। मुझे खुशी हुई कि आपके अकीदे के मुताबिक अल्लाह ताला आज भी इंसानों से कलाम फरमाता है और अल्लाह ताला ने अपनी सिफत को छोड़ नहीं दिया, बल्कि साले Член провинциального парламента из Бразилии, господин Юрамура, пишет: काम जारी रखा हुआ है। «Я был искренне рад узнать на Джальсе о мудрых учениях ислама. Зрелище совершения молитв было чрезвычайно вдохновляющим, а поэмы, которые читались, глубоко тронули мое сердце. Это был незабываемый опыт. कहते हैं Проповедь халифа об оказании гостеприимства также произвела на меня глубокое впечатление. हिकमत तालीमात जानकर Удивительно, что при временной организации собралось 46 тысяч человек. Я своими глазами видел, как маленькие дети сами изъявляли желание раздавать воду. Такой дух служения людям и жертвенности может быть только в воспитанных сердцах. Я был впечатлен тем, что мусульмане Ахмади – искренне любящие, воспитанные и преданные люди. Это община, которая учит не разделять людей, нации и религии, а соединять их любовью и добротой. आंखों से छोटे बच्चों को देखा हो, खुद इस Ахмадийская мусульманская община действительно воплощает свои учения, что является примером для всего мира. खल्क और कुर्बानी का ये जज्बा तरबियत याफ्ता दिलों में हो Эти наблюдения укрепили мое сердце и улучшили мои взгляды на человечество. Пусть наши религии различны, но эта вера объединяет, а не разъединяет людей. Я молюсь, чтобы вы всегда оставались маяком света. Пусть Ахмадийская мусульманская община процветает в Бразилии и по всему миру. बिल्कुल सच है कि जमात अहमदिया जो तालीम देती है Я призываю особенно бразильцев прийти и увидеть, как мусульмане Ахмади играют свою роль в духовной, религиозной, интеллектуальной и гуманитарной сферах. मेरे दिल को बड़ी तकलीफ पहुंची है और मेरे ख्यालात भी इंसानियत के लिए मज़ीद बेहतर हुए हैं। फिर कहते हैं कि आपका मज़हब मेरे मज़हब से मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन ये बहरहाल एक ऐसा दीन है जो इंसानों को अलग नहीं करता बल्कि जोड़ता है। और मेरी दुआ है कि आप हमेशा इस रोशनी के मीनार बने रहें। जमात अहमदिया ब्राज़ील और दुनिया भर में सलामत रहे और तरक्की करती रहे। मैं ख़ास लोगों को ख़ास तौर पर ब्राज़ीलियन अफराद को कहना चाहूँगा कि वो जमात अहमदिया को आकर देखें कि अहमदी दुनिया भर में रूहानी, मजहबी, इल्मी और इंसानी मैदान Ростио Кортес, профессор теологии и межконфессионального диалога Католического университета из Чили, принимавшая участие в межрелигиозных мероприятиях, посетила Джальсу в этом году. Она пишет: «Такое мероприятие, как Джальса, организованное с такой тщательностью во всех аспектах, это уникальное событие. В первый день я старалась есть и пить как можно меньше, чтобы не пришлось посещать туалет, думая, что на таком большом собрании, как в мирских ярмарках, туалеты будут грязными и непригодными. हर पहलू का इंतजाम किया। Однако, когда мне пришлось пойти, я была поражена. Я сказала вашему представителю, что ваш стандарт чистоты беспрецедентен. Туалеты выглядели так, будто их никто не использовал. Некоторые жаловались на грязь в туалетах, но я много раз говорил мусульманам Ахмади: помогайте уборщикам и сами следите за чистотой после использования. Если каждый мусульманин Ахмади будет внимателен, этот стандарт станет еще выше». Она также отметила: братство и единство общины поразили нас, гостей из Латинской Америки. Под влиянием атмосферы Джальсы мы прониклись таким же духом. До Джальсы мы не знали друг друга, но теперь чувствуем себя одной семьей. मिसाल है और वॉशरूम ऐसे मालूम होते हैं कि गोया कोई इसमें इस्तेमाल ही नहीं करता। बाद लोगों ने शिकायत भी की है कि गुसलखाने गंदे थे, लेकिन हमारे अहमदी लोग हैं जो शिकायत करने वाले हैं। हालांकि अहमदियों को तो मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि खुद
मदद कर दिए करें सफाई करने वालों की, और खुद जब इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद Гостья из Бенина Чаби Азам Таро, бывший министр социальных дел, ныне политический и технический советник президента Национальной ассамблеи, пишет: «Это мой первый опыт участия в работе Джальсы Саляна. Я очень благодарна за возможность присутствовать на этом духовном собрании, организованном Ахмадийской мусульманской общиной на высоком уровне». रूह कायम हो गई है। जलसे से पहले हम एक दूसरे को जानते न थे, और जलसे के तो फैल अब ऐसे महसूस होता है कि गोया हम एक Меня тепло приветствовали, организация была на высоте, все команды выполнили свои роли, а послания халифа времени сделали это событие еще более возвышенным. फेयर रह चुकी हैं। इस वक्त नेशनल असेंबली के प्रेसिडेंट की पॉलिटिकल टेक्निकल एडवाइजर के तौर पर काम कर रही Я уезжаю, многому научившись. हैं। Джальса — это проявление единства, где братья и сестры с разными языками и культурами собираются вместе, объединенные посланием Всевышнего Аллаха и Священного Корана. मेरा बड़ा पुरतपाक खैर मकदम किया गया, इस्तकबाल किया गया, बड़ा नज़्म व ज़ब्त था, सारी टीमों ने अपना अपना किरदार अदा किया, और खलीफा वक्त के पैगामात ने इस तकरीब को मज़ीद बुलंद कर दिया। От имени президента Национальной ассамблеи и народа Бенина я выражаю благодарность за теплый прием и заботу. यहाँ जलसा सालाना का इत्तेहाद का भी मज़र है। यहाँ मुख्तलिफ़ ज़बानों और सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखने वाले भाई और बहनें इकट्ठे होते हैं, और अल्लाह ताला और कुरान करीम एक ही पैगाम कुरान करीम के एक ही पैगाम में जुड़े रहते हैं। और फिर कहती हैं कि मैं शुक्रिया अदा करती हूँ, और कौमी असम्बली के सदर और बेनिन के अवाम की तरफ से भी शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने उन लोगों का जिन्होंने इतनी गर्मजोशी से मेरा Гость из Аргентины Гасан Акамфо, живущий в Португалии, генеральный секретарь известного аналитического центра IPDAL, католик с интересом к исламу, пишет: «На Джальсе я увидел множество достоинств вашей общины, но больше всего меня впечатлило то, что ваши молодые люди преданы своей вере и твердо следуют ее учениям. В нашем обществе многие христиане лишь формально следуют религии, не воплощая ее учения в жизнь. На наших католических мероприятиях большинство пожилые люди, тогда как на вашей джальсе не только много участников из молодых, но и ключевые обязанности доверены молодежи. Это меня восхитило, но как католик я почувствовал стыд, что у нас нет такого уровня дисциплины. Уважение и любовь, которые вы проявляете к своему халифу, а также связь с ним, это образцовое явление». बात में अक्सरियत बड़ी उम्र के तबके की होती है, जबकि आपके जलसे में सिर्फ शामिलीन जलसे में ना सिर्फ शामिलीन बल्कि अहम खिदमात भी नौजवानों के सुपुर्द की गई है। कहते हैं मुझे एक तरफ तो ये देखकर बहुत अच्छा लगा, और साथ ही बहैसियत कैथोलिक शर्म भी आई कि हम में वो डिसिप्लिन का मयार कायम नहीं जो आप लोगों में है, और आपके खलीफा की जो इज्जत करते हैं ये लोग, और जिस तरह एहतराम करते हैं, जिस तरह उनसे ताल्लुक़ Гостья из Италии Джорджия Якуле, директор официального представительства Европейского парламента в Италии, пишет: «Я думала, что это будет просто религиозное собрание, но я ошибалась. Джальса Саляна — это подлинный эмоциональный опыт, оставляющий глубокий след в душе. कहती हैं Я словно вошла в мир, где вера, братство и духовность ощутимы и переплетены. जलसा सालाना एक Видеть тысячи людей со всех уголков мира, собравшихся ради одной цели — укрепления связи со Всевышним Аллахом и человечеством, было для меня чрезвычайно впечатляющим. Больше всего меня поразила великолепная организация и то, что все выполнялось волонтерами, детьми, молодежью, мужчинами и женщинами. Все они были чрезвычайно добры и вежливы. मेरे लिए नहायत मुतासरकुन तजुर्बा था।
Это живая картина истинного послания Ахмадийской мусульманской общины, мира, служения и бескорыстной любви. Момент, который навсегда останется в моем сердце, это молитва, в которой я участвовала. Она была полна тишины, глубокого смысла и единения. Для меня джальса не просто событие, а приглашение к самоанализу и размышлениям о том, как относиться к другим людям. Вот так джальса оказывает воздействие на людей из числа немусульман Ахмадии. Вице-мэр столицы островов Кабо-Верде, Прая, Фернандо Пинту посетил джальсу и написал: «Я не могу выразить словами свои чувства о джальсе. Мне 65 лет, я посещал крупные конференции по всему миру, но никогда не видел столь масштабного и организованного собрания, где присутствовало более 46 тысяч человек, и каждый встречал другого с любовью и добротой, словно все они одна семья. Сегодня мир нуждается в Божьей помощи. Я желаю, чтобы послание Ахмадийской мусульманской общины распространилось в нашей стране и достигло наших лидеров. Пусть миссия Ахмадийской мусульманской общины откроется и у нас. Я слушал все речи имама общины, они тронули мое сердце. Это послание должны услышать все мировые лидеры, чтобы осознать свою ответственность». Новообращенный мусульманин Ахмади из Белиза Эйтан Мерианос пишет: «Моя вера значительно укрепилась после участия в джальсе и встречи с халифом общины. Я люблю халифат и буду верен халифу до последнего вздоха». Западное общество учит: если кто-то что-то делает для вас, просто позвольте ему это. Но здесь каждый стремится служить как можно больше, чтобы обрести как можно больше благословений. Все помогают сверх своих обязанностей. Это поразило меня. Возраст и поколение не имеют значения. Все любят друг друга и хотят служить. В беседах с людьми мне стало ясно, что они ценят служение людям выше своих профессий. Они оставляют свою мирскую работу, считая благословение джальсы намного важнее. После джальсы моя жизнь изменилась удивительным образом. От незнания ценности халифата я пришел к глубокой любви к нему. В Тбилиси даже собрание нескольких человек приводит к ссорам. Население нашего города около 50 тысяч. Здесь было почти столько же людей, но царил полный мир. Организация была продумана до мелочей. Дети раздавали воду, молодежь организовывала парковку, распределяла еду, убирала. Каждый работал с полной преданностью и любовью. Видеть, как люди из важных профессий служат без малейшего проявления эго и только ради довольства Всевышнего Аллаха, невероятно впечатляет. Старший профессор из Чехии Питер Пеликан, специалист по исламоведению и фикху, занимающий различные государственные должности, публикующийся в журналах и газетах, мусульманин-суннит, также принял участие в работе джальсы. Он пишет: «Это мое второе участие в работе джальсы. Первое было в Германии, и здесь я увидел тот же высокий стандарт, но с участием халифа общины,
которое произвело на меня глубокое впечатление. Я видел множество собраний и выставок по всему миру, но такого уровня единства, любовь и мирную атмосферу вижу впервые. Улыбка и дух служения были заметны на каждом лице, что отражает высокую воспитанность членов Ахмадийской мусульманской общины. और यहाँ भी वही आला मयार मैंने देखा जो पहले मैंने देखा था, लेकिन यहाँ एक जायद चीज़ थी जो खलीफा Первая речь халифа была для меня неожиданным и удивительным опытом. Он говорил с большой искренностью, рассказывая, как заботиться о гостях, чьи сердца подобны стеклу, и служители действительно проявляли эту заботу. पहली बार देखी है। यहाँ हर फर्द के चेहरे पर मुस्कुराहट और खिदमत का जज्बा नुमायां था। Организация безопасности была на высоком уровне, все функционировало гладко и без препятствий. Я считаю, что другие тоже должны приехать сюда, чтобы своими глазами увидеть эту атмосферу братства и почувствовать, как любовь, братство и мир пронизывают все. Это опыт, который каждый должен пережить хотя бы раз. सारी बातें की Джальса убедила меня в том, что у Ахмадийской мусульманской общины светлое будущее. ख्याल रखना है। और फिर लोगों ने Джальса углубила мое понимание ислама. Хотя я суннит, я никогда не считал мусульман Ахмадиев вне ислама. Здесь я беседовал с ахмадийскими учеными и братьями на разных языках, и они искренне разъяснили мне верования и взгляды Ахмадийской мусульманской общины. रुकावट के सारा काम चल रहा है स्मूथली। Это важно для меня как мусульманина и профессора в Чехии. आना चाहिए ताकि खुद Я разговаривала с волонтерами, пожилыми и молодыми, спрашивая, почему они служат. Все отвечали примерно одно и то же. Мы служим только ради довольства Всевышнего Аллаха, ради гостей обетованного Мессии мир ему и ради духовного роста. कहते हैं कि ये Один служитель рассказал, что 15 лет служит в этом отделе, посвящая себя гостям обетованного Мессии с детства, без ожидания какой-либо мирской награды. Это высшая духовная воспитанность, привитая институтом Ахмадийского халифата, поэтому каждый волонтер служит с искренностью, самопожертвованием и любовью. का मौका मिला जिन्होंने नहायत Как профессор, я был приятно удивлен тем, что община ценит образование. लिए ना सिर्फ एक मुसलमान के तौर पर बल्कि चेक रिपब्लिक में प्रोफेसर Я провел часы у книжных стендов, изучая книги, и нашел их содержание и научный стиль превосходным. Это впечатляющая интеллектуальная служба. बात करने का मौका मिला जिनमें बड़ी उम्र के भी थे जवान भी थे और उनसे मैंने पूछा सबसे कि क्यों ये खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। हर एक का जवाब कम वेश एक ही था कि हम ये खिदमत सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के मेहमानों की खातिर और अपनी रूहानी तरक्की और इस्लाह के लिए अंजाम देते हैं। एक खादिम ने बताया कि गुज़श्ता 15 साल से इस शोबे में खिदमत कर रहा है और जब से वो तिफल था तब से हर साल जलसे के अयाम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के मेहमानों की खिदमत के लिए वक्फ करता आया है। ये सब खिदमात वो बग़ैर किसी दुनियावी मुआवजे या सिले के अंजाम देते हैं। मेरे नज़दीक यही वो आला रूहानी तरबियत है जो खिलाफत ने इनके दिलों में रासख कर दी है और यही वजह है कि हर कारकुन इखलास, इसार और मोहब्बत के जज्बे से सरशार होकर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा है। मेरे दिल में इन मुखलिस रज़ाकारों के लिए बेहद एहतराम और अक़ीदत है जो हर मौसम हर हालत में बेलौस होकर अपनी तवानाइयाँ पेश करने के लिए तैयार रहते हैं और कहते हैं कि बतौर प्रोफेसर मेरे लिए ये अमर भी खुशगवार और हैरत अंगेज़ था कि जमात अहमदिया तालीम और तदरीस को किस कदर अहमियत देती है। बुक स्टॉल पर कई घंटों तक मैंने वक्त गुजारा, मुख्तलिफ़ कुतुब का बगौर मुतालिया किया, उनके मयार, मवाद और इल्मी अंदाज़ को नहायत उम्दा और काबिल सिताइश पाया। एक हैरत अंगेज़ और मुतासर कुन इल्मी खिदमत है। Новообращенная мусульманка Ахмади из французской Гвианы Амина Маласинха пишет: «Самое трогательное на джальсе – это нравственность и гостеприимство гостей. Если ты устал и ищешь место, чтобы сесть, сидящие сразу уступают свое место. Было удивительное чувство покоя и свободы, духовная атмосфера, которую невозможно описать. Самый значимый момент – встреча с халифом.
Я не могла сдержать слез. फौरन उठकर अपनी जगह दे देते। एक अजीब सा सुकून और आज़ादी का एहसास था। Такая связь новообращенной с институтом Ахмадийского халифата и верность ему с самого начала, все это от Всевышнего Аллаха. Человек не может создать такое. प्यार मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। इस अदा में ही Новообращенная мусульманка Ахмади из Болгарии Эвелина пишет: पैदा की हुई हैं, कोई इंसान पैदा नहीं कर सकता। «Я единственная мусульманка Ахмади в своей семье. Я глубоко изучала Ахмадият и приняла его после 3 лет исследований. Это моя первая джальса в Великобритании, самая крупная, где присутствует халиф времени. अहमदियत को बहुत गहराई से पढ़ा Я долго ждала этого. के बाद कबूल किया। В эти благословенные дни я ощутила непревзойденную духовную атмосферу. Пребывание среди преданных Всевышнему Аллаху людей укрепило мою связь с Ним. Братство, высокая нравственность и духовные стандарты, проявленные во всем, оставили глубокий след в моем сердце. Я искренне благодарю всех служителей, волонтеров и организаторов за их неустанный труд. Мой опыт был великолепным. Я поражена тем, как община тщательно заботилась о комфорте гостей. Я возвращаюсь домой с более крепкой верой, более правильным знанием и уверенностью, что имею связь с истинным исламом. जो हर पहलू में नजर आया। Самый впечатляющий момент — это речь халифа времени о пришествии обетованного Мессии, мир ему, обещанного посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. अजीम शान जैसे Хотя я ранее размышляла на эту тему, слова халифа времени впервые дали мне новое понимание и показали новые перспективы. मुतासर था कि किस कदर बारीक बीनी से Его речь была исчерпывающим ответом на обвинения и сомнения противников о возможности прихода кого-либо после печати пророков, мир им и благословение Аллаха. Она углубила мое понимание и сделала мой взгляд более целостным. और ऐसे इल्म के साथ Еще одна речь, глубоко затронувшая меня, о доказательствах божественности Священного Корана. मेरे लिए सबसे ज्यादा Услышав, как логично и ясно опровергались возражения современности, я обрела покой и уверенность в том, что смогу защитить истину Священного Корана в любых собраниях. Это новый дух, который рождается в таких людях. मैं इस मौजू पर पहले भी गौर कर चुकी थी, लेकिन खलीफा वक्त के अल्फाज ने मुझे नई बसीरत दी है और मुझे नए जाविये दिखाए हैं जो पहले मेरे सामने नहीं आए थे। और कहती हैं खिताब उन इल्ज़ामात और शकूक व शुबात का भरपूर और मुदल्लल जवाब था जो बाज़ मुखालफीन की तरफ से ख़ातमुन नबीयीन के बाद किसी के आने के इम्कान पर किए जाते हैं। ये मेरे तकरीर मेरे फ़हम और मेरे फ़हम को वसअत देने में, मेरी बसीरत को गहरा करने वाली और मेरे नुक्ता नज़र को मज़ीद जामे करने वाली बनी है। और फिर कहती हैं एक और तकरीर जिसने दिल पर गहरा असर छोड़ा है वो है कुरान मजीद के खुदा की तरफ से होने के दलाइल। ये सुनकर कि मौजूदा दौर के एतराज़ात को किस कदर मंतकी, मुदल्लल और वाज़ेह अंदाज में रद्द किया गया है, मुझे ना सिर्फ दिली सुकून मिला बल्कि एक नया एतमाद भी हासिल हुआ कि मैं भी अब इन इल्ज़ामात का दिफा कर सकूं। Журналист и секретарь члена провинциального парламента из Бразилии Игорь Лукас пишет: «Пунктуальность в программах джальсы достойна похвалы. Гостеприимство и искренность членов Ахмадийской мусульманской общины чрезвычайно впечатляют. Повсюду, и в транспорте, и на входах в шатры, и на выходах, и в туалетах гостям всегда отдавали приоритет. Эта атмосфера учит единству и самопожертвованию. Меня впечатлило серьезное стремление избегать пищевых отходов, при этом еда щедро предоставлялась каждому. बाथरूम्स के इस्तेमाल तक आमदोरफ्त से लेकर जलसागाह के दाखिली और खारजी रास्तों तक मेहमानों को हमेशा तरजीह दी जाती है। ये माहौल इंसान को यकजहती और इसार का सबक देता है। और फिर ये कहते हैं इस बात से मुतासर किया कि खाने के ज़िया से बचने की संजीदगी से कोशिश की जाती है, लेकिन Гость из Индонезии Гумар Гултум, пастор и бывший председатель коммуны церквей Индонезии, пишет: इंडोनेशिया की एक मेहमान
Я знал об Ахмадияте, но джальса помогла мне лучше понять, что это духовное движение зародилось в маленькой деревне Кадьян и стало глобальным. Я видел, как мусульмане Ахмади из разных стран собрались с единым стремлением укрепить связь со Всевышним Аллахом. Впечатляет акцент на углублении связи человека со Всевышним Аллахом. Это часто игнорируется, но здесь это берется за основу. Вот такими являются впечатления гостей. Гость из Исландии Нант Кисору, председатель Универсальной Федерации мира, пишет: в Евангелии от Матфея 7:16 сказано: «По плодам узнайте их». Эти слова стали для меня живой реальностью на джальсе Соляна 2025 года. Сияющие и полные радости лица участников джальсы глубоко тронули мое сердце. Для меня это явный знак того, что Господь доволен единством своих слуг, собравшимся ради Его довольства. Работник Humanity First, служащий в Африке, рассказал, что это служение не только приносит пользу другим, но и приближает его ко Всевышнему Аллаху. Это мощное напоминание о том, как вера проявляется на практике. У него множество подобных впечатлений. Гостья из Казахстана, Салиха, не являющийся членом общины, пишет: «Я из Казахстана и впервые участвовала в работе джальсы. Я посещала множество мирских мероприятий и конференций, но количество участников здесь меня поразило. Столько людей из разных стран собрались ради добра и благословений. Их цель — услышать слова о добре, о том, как жить в мире и согласии, как искоренить ненависть и распространить любовь. Слова халифа о возвышении статуса женщины были великолепны. Лозунг джальсы «Любовь для всех, ненависть никому» и единство людей указывали на необходимость жить вместе. Я никогда не слышала таких слов, они проникали в душу. Она мусульманка не Ахмади, и она была настроена против общины, но увидев эту атмосферу, она решила как минимум прекратить противодействие и начать поддерживать нашу общину. Муштак Захир Низа из Австрии, преподаватель исламоведения, пишет: «На джальсе я видел верующих повсюду. Все они были дружелюбны и горели особым рвением служить исламу. Слова халифа глубоко впечатлили меня. Нынешние богословы ведущих мусульманских общин считают, что длинная борода и особая одежда – это все, что нужно, и они остаются мусульманами лишь по названию. Но Ахмадийская мусульманская община – это единственная община, которая искренне служит исламу. Возможно, через 200 лет она станет доминирующей в мире. Я суннит, но верю, что основатель общины был святой личностью и, вероятно, муджаддидом, обновителем своего времени. Я пока размышляю над признанием его Мессии и Махди, у меня есть небольшое сомнение, но я исследую это. По крайней мере, он признал его муджаддидом и, не проявляя упрямства, продолжает думать. Он обладает чистой натурой, и его мышление движется в этом направлении, и он честно признал, что размышляет над этим. Новообращенная мусульманка Ахмади из Болгарии, 'Алиста Руди, принявшая ислам, будучи христианкой, пишет:
Перед джальсой я боялась, что не смогу почувствовать себя частью этой атмосферы, так как я новообращенная, с другой культурой и языком. Но единство и любовь, которые я здесь увидела, нигде в мире не встречаются. Я общалась с людьми со всех уголков мира, и все казались мне одной семьей. लेकिन जो वादत और मोहब्बत मैंने यहाँ देखी वो दुनिया में कहीं और नहीं देखी। Даже не зная друг друга, они встречались с улыбками. Иногда на веру и богобоязненность оседает пыль сомнений или небрежности, но участие в джальсе, подобно очищению сердца и души, началу новой духовной жизни. Такой опыт освежает душу и наполняет сердце покоем. जलसा सालाना में शिरकत ऐसी होती है जैसे दिल और रूह को फिर से पाकीज़गी मिल जाए और इंसान एक नई रूहानी ज़िंदगी का आगाज़ करे। ये तजर्बा रूह को ताजगी बख्शता है और दिल को इत्मीनान और सुकून से भर देता है। Роланд Шеварднадзе из Грузии пишет: जॉर्जिया से «Мирная атмосфера джальсы, речи и выступления халифа значительно способствуют духовному росту. Пятничная проповедь о гостеприимстве в свете исламских учений и речь халифа о женщинах произвели на меня сильное впечатление. Я, грузинский мусульманин и лектор в университете, 2 года назад получил награду лучшего преподавателя Грузии в области образования. Мне особенно понравилось, как ваша община поощряет образование мужчин и женщин. В этом году я переводил книгу «Философия исламских учений» с английского на грузинский язык, и это доставило мне удовольствие. В заключительной речи в воскресенье халиф времени прекрасным образом опровергал ложные обвинения тех, кто смотрит на вас с ненавистью посредством учения ислама. Это мне очень понравилось. Церемония баята, международного обета верности, глубоко впечатлила меня. Сегодня ислам часто представляет в негативном свете. Тот, кто хочет увидеть его истинную красоту, должен посетить джальсу и своими глазами увидеть атмосферу любви, братства и миролюбия. इनके झूठे इल्ज़ाम का रद्द इस्लाम की खूबसूरत तालीम के साथ दिया गया। ये मुझे बड़ा अच्छा लगा। और फिर बैत का नज़ारा, इसने मुझे बड़ा मुतासर किया। कहते हैं जो आजकल इस्लाम के बारे में मनफी तस्वीर पेश की जाती है, जिसने भी इस्लाम की खूबसूरत तालीम देखनी है तो वो जलसा पर आए और मोहब्बत, भाईचारा और अमन की फ़ज़ा को अपनी आंखों से देखकर मुशाहिदा करें। Джессика Гарсия Каль, супруга конгрессмена Сина Рикардо, пишет: «Я работаю в сфере борьбы с домашним насилием и была поражена, что халиф не только упомянул физическое насилие в отношении женщин, но и затронул эмоциональное насилие в своей речи. Один мой вопрос остался без полного ответа. Куда может обратиться женщина за помощью в случае проблемы? Мне объяснили, что существует система общины, и женщины могут обращаться к халифу или системе общины, которая помогает им. Они также могут использовать и другие ресурсы. Это меня успокоило, как и то, что у халифа существует личная связь с членами общины. Некоторые поднимают возражения по поводу определенных вопросов, особенно о дозволении бить жену. Это отдельная тема с длинным объяснением. Условия для этого не выполняются, и к тому моменту, когда они могли бы быть выполнены, ситуация обычно такова, что дело до битья не доходит. Это крайне редкий случай, но ислам дает такое наставление. जहाँ तक मारने का सवाल है औरत को, तो उन शराइत के पूरा होने तक तो वैसे ही ऐसे हालात हो जाते हैं कि मारने की नौबत ही नहीं आती।
Арабская женщина из женской организации общины Швеции пишет: Джальса Саляна – это словно большой дом, вмещающий всю семью. В Швеции мало арабских мусульман Ахмади, но узнав об арабском шатре, я ощутила удивительный покой и чувство принадлежности. Встреча с другими арабскими сестрами и братьями очень обрадовала и произвела на меня глубокое впечатление. Встреча с халифом также оказала сильное воздействие. Пусть Всевышний Аллах расширит сердца всех гостей, чтобы они поняли Ахмадият и истинный ислам и признали имама времени. Пусть он укрепит веру и искренность новообращенных мусульман Ахмади. Пусть Всевышний Аллах дарует каждому мусульманину Ахмади способность воплощать услышанное на джальсе, сделать это частью своей жизни, ставить религию выше всего мирского и сохранять этот дух. Пусть каждый мусульманин Ахмади получает благословение джальсы и стремится к исправлению себя и своего окружения. О медиа-освещении. В Италии были опубликованы репортажи о джальсе. Некоторые ключевые сессии транслировались в прямом эфире Европейским коммуникационным новостным агентством, официальным агентством Европарламента, включая несколько интервью. Около 60 газет и новостных агентств опубликовали материалы о джальсе. Онлайн-инфлюенсеры также распространили мое послание. 2 итальянских журналиста с почти полумиллионной аудиторией, которые приняли участие в работе джальсы в соцсетях, позитивно осветили деятельность общины. Пресс-секция общины сообщила, что около 50 миллионов человек просмотрели материалы на сайтах. В печатных СМИ было опубликовано 17 статей, охвативших 20 миллионов читателей. На радио вышло 25 программ, охвативших 20 миллионов слушателей. Телевизионные каналы, освещавшие работу джальсы, имели около 5 миллионов зрителей. Через соцсети, медиа, журналистов и общественных деятелей информация достигла 14 миллионов человек. По милости Всевышнего Аллаха, в общей сложности около 100 миллионов человек получили информацию о джальсе посредством интернета и СМИ. Среди известных СМИ ITV, LBC, The Times, The Guardian, The Telegraph, Daily Mail, The Independent, BBC Arabic 21, Daily Express, London Evening Standard and New Arab, а также многие другие. मशहूर मीडिया आउटलेट्स जो हैं वो ITV है, LBC है, द टाइम्स है, द गार्डियन, टेलीग्राफ, डेली मेल, इंडिपेंडेंट, BBC, अल अरबी 21, डेली एक्सप्रेस. Кроме этого, в Африке MTA Африка транслировала мои выступления на различных каналах, и более 50 человек принесли обет верности после просмотра трансляции с джальсы. Трансляции велись на 22 национальных и региональных телеканалах в течение 304 часов, достигнув 65 миллионов человек. На радио вышел 91 репортаж, охвативший 16 миллионов слушателей. Через другие медиаисточники было опубликовано 47 репортажей, достигших 150 миллионов человек.
रेडियो स्टेशन पर 91 मुख्तलिफ रिपोर्ट्स नशर हुई। Отзывы МТА Африка. मिलियन तक इस तरीके से पैगाम पहुंचा। Миссионер из региона Мали пишет, что на третий день Джальсы он стал свидетелем вдохновляющего случая. दूसरे तरीके से 47 रिपोर्ट С утра шел сильный дождь, и казалось, что никто не придет в мечеть. पैगाम पहुंचा। MTA अफ्रीका Однако незадолго до международного баята обета верности несколько человек, включая новообращенных, прибыли пешком или на велосипедах, полностью промокшие. पर वो नज़ारा देखने में आया। कहते हैं सुबह के वक्त बारिश हो रही थी और शदीद बारिश थी। लगता था कि आज मस्जिद Миссионер сказал им, что они могли слушать джальсу по радио дома, но один новообращенный ответил: «Дома мы не могли бы видеть халифа времени своими глазами, я не хотел упустить радость от этого и от благословения международного обета верности, поэтому я пришел в мечеть, несмотря на дождь. मस्जिद पहुंचे। मुकम्मल तौर पर भीगे हुए Пусть Всевышний Аллах укрепит их веру и убежденность». वो सुन सकते थे ये सारा बारिश में आए हैं। तो एक नवाब भाई ने जवाब दिया हम घर बैठ के सुन सकते थे लेकिन खलीफा वक्त को हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते थे और जो खुशी इसमें है वो किसी और चीज़ में नहीं है और आलमी बैत का नूर और बरकतें मैं खोना नहीं चाहता था इसलिए मैं मस्जिद आ गया हूँ बावजूद बारिश के भीगते हुए भी। अल्लाह ताला इन सबके ईमान और यकीन में इजाफा करते चले। После пятничной молитвы я совершу погребальную молитву в отсутствии покойного Чоназакай по покойному Абдуль-Кариму Джамалю Удех из Газы. उसके बाद मैं На днях он был убит в результате обстрела израильской армии. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Его брат сообщает, что ему было 45 лет, он был женат, у него остались 4 дочери и 2 сына. Старшему сыну 16 лет, младшему ребенку 2,5 года. Они жили в районе Джабалея в секторе Газа. Он вырос в консервативной мусульманской семье. После 11 класса начал работать в строительстве вместе с отцом, чтобы помочь с семейными расходами. У него было 11 братьев и сестер, и он был вторым по старшинству. Позже он открыл мастерскую по металлу, которая была разрушена во время израильской атаки. В 2013 году через своего брата он познакомился с общиной и принес обет верности. Он был в постоянном контакте с общиной, он был очень активным и искренним человеком. Из-за связи с общиной службы безопасности Газы неоднократно допрашивали его и проводили расследования. Но он не изменил своих убеждений и не отступил от общины, продолжая поддерживать связь. В 2025 году оккупационные силы разрушили его дом, и он переехал в арендованное жилье. Во время недавнего голода в секторе Газа он отправился к месту раздачи гуманитарной помощи. Когда военные разрешили въезд гуманитарного груза, включая муку, собралась толпа. Израильская армия открыла интенсивный огонь по безоружным людям. Его брат рассказывает, что рядом с Абдул-Каримом был ранен человек, и он попытался ему помочь. В этот момент пуля попала Абдуль-Карима в грудь, и он погиб на месте. किराए के मकान में उसके बाद रहने लगे। फिर गजा की पट्टी में हालिया कैद के बाद मरहूम को इमदादी Раненый, которому он помогал, рассказал, что перед смертью Абдуль-Карим трижды произнес калиму и умер, следуя сунне посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и других пророков. Нас утешает то, что он умер, оставаясь верным религии посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословения Аллаха, и обету верности имаму Махди. По милости Всевышнего Аллаха, он был среди искренних и правдивых людей. उस पर इसराइली फौज ने नहते लोगों पर शदीद फायरिंग की जिससे कहते हैं मेरे भाई के करीब एक शख्स जख्मी हो गया और मेरे भाई ने इसकी मदद की कोशिश की तो इसी दौरान एक गोली मेरे भाई के सीने में लगी जिससे वो मौके पर शहीद हो गया। कहते हैं मेरा भाई जिस जख्मी शख्स की मदद करते हुए खुद शहीद हो गया उसने बताया कि मेरे भाई ने Доктор Хафиз, руководитель Humanity First Великобритании, пишет: और अम्बिया की सुन्नत पर वफात पाई। в ноябре 2021 года во время визита в Газу в рамках Humanity First я встретил Абдуль-Карима. Он был чрезвычайно искренним и преданным мусульманином Ахмадии. अल्लाह के फजल से मुखलिस और सच्चे लोगों में से था। डॉक्टर हफीज़ साहब ह्यूमैनिटी फर्स्ट के इंचार्ज हैं यूके के। कहते हैं कि नवंबर 2021 में जमात की ज़ियारत के सिलसिले में ह्यूमैनिटी फर्स्ट के दौरे के तहत Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и защитит его детей. Аминь. और फिदाई अहमदी मुसलमान देखा मैंने उन्हें।
उनके बच्चों को अपनी हिफाजत में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा वयन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।